Да, поспи, мой котеночек, поспи. Покушала, поспи теперь. Да. Поспишь, и тебе будет легче. Да. Поспи, мой сладкий, да, поспи. У тебя сегодня был трудный день. Поспи, моя маленькая. Дома все-таки, дома котенок, ты мой зайчик, ты моя маленькая, ты моя умничка. Тебя хвалили, да, врачи хвалили, сказали, что ты молодец, что все у тебя идеально. Да, Бася шипит, Бася привыкнет, да, от плюша больницы пахнет, да, Бася? Да. От плюша больницы пахнет, ты поэтому шипишь. Да. Ничего. Это все пройдет. Да, это все пройдет. Главное, чтобы зажило побыстрее. За вас там смотрит. Да, Катя, у тебя все хорошо? Ты в себя приходишь, уже играть начинаешь. Да. Не шипи, пусть она к тебе подойдет. Чего такое? Что случилось? Что, ты ее не узнала, что ли, Бася? Ты же плюшечка. Ты что, я про нее забыла? Или не узнаешь? Бася. Ты плюша? Ты плюша наша, котик. Да, Плюш, не узнает Бася тебя? Бася, она к тебе хотела, Бася. Ты чего на нее загудела? Смотри, она хотела к тебе лечь. Рядышком. Ты ее не пустила. Пусти Плюшу, Бася. Дома, Зяка. Ничего. Ничего, ты поправишься. Все будет хорошо, моя маленькая. Тима, холюсенькая девочка. Плюша, поспи.